Дорогие мои бубочки и любавочки, добрый день, дорогие мои шалунишки. С вами, как всегда, ваша Мишель Шанель. Сегодняшнюю тему я хочу посвятить нашим пожилым людям. И о, начнем, скорее всего, с такой программы «Новая эра наших старичков». Дорогие мои друзья, я на своем пути очень много старичков повидала, пожилых людей. И вы знаете, я просто удивлена что есть все-таки такие старички, которые живут на позитиве, живут э, заранее э, себя и которые уделяют больше времени себе. Знаете, дорогие мои друзья, наши старички берут пример, как всегда, от нас потому что мы едем в маршрутке, можем слушать музыку, можем играть в игры. И, конечно, в больших городах нас старички хотят тоже как-то выделиться, и они берут у нас то, что им так необходимо для, для своей самооценки, да? Например, я знаю одну такую поживую женщину, которая одевается вкусно, модно, и вы знаете, я не удивлена, потому что у нее, может, ее внучка одевается там о, шикарно, и она хочет быть такой же, как и внучка. А некоторые дедушки и бабушки наши, ну, пожилые люди, так будем обращаться к ним, берут пример с окружающего середовища, с окружающей толпы, да? И не раз замечала в маршрутке, как дед пожилой о, человек одел себе наушники в уши, слушает себе музыку, о, а вот соседи о, его тоже пожилые были, играла играла себе в игру на ее новом телефоне. Я знаю, что наши старички не могут себе позволить на дорогие э, телефоны. В основном я знаю, что наши старички идут по улице, также слушают музыку, также расслабляются, как и мы. Все-таки давайте все ж таки сделаем э, э, такой выставок, что наши старички берут от нас же пример. И если мы курим, да, идем по-другим и курим, она тоже будет курить, потому что она тоже хочет выделиться из о, серой массы. Быть белой, пушистой. Быть ласковой и доброй. Быть жестокой и недоверчивой. Правильно? Правильно. Все-таки, вы знаете, о, много наблюдал за такими старичками. Некоторые даже и живут, я вам напоминаю, в СССР жизни где в 20-м столетии это уже как бы не, не в законе, не, не в счет. Да, вот, например, мы все всегда знаем, что нужно в троллейбусе, в трамвае, в маршрутке уступать старшим место, да? Но если ты только не, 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 уступаешь бабушке место, а она хочет сильно сесть, она начинает вам грубиянить, да? Она не говорит, можно, пожалуйста, я сяду и все остальное. Это уже не те времена, где, пожалуйста, говорилось очень часто и очень э, и, и, так любезно. А он начинает говорить там. В маршрутке очень много замечал. Уступи пожилой женщине место. А он говорит, я плачу за свое место, и я буду сидеть на своем месте, да? И тут бабушка начинает трехэтажный мат. Как это? Я ж там отвоевала. Я ж там отвоевал. И теперь должен сидеть здесь, стоять в маршрутке? Нет. Вот вот такая вот ситуация тоже была. Я была свидетелем таких ситуаций. Мне это не понравилось. Знаете, я теперь в маршрутке, в автобусе, в троллейбусе стою. Потому что я знаю, что если я сяду и не уступлю место кому-то, либо то начнется ссора. А если я все-таки буду стоять и знать, что я стою и никому не, нужно, э, не нужен какой-то конфликт, я уже все этим стою, чем лишний раз буду нервничать из-за какой-то бабки, которая хочет так сесть. Но вы знаете, в наши времена еще есть такие услуги, как бесплатный транспорт. Это троллейбус, это трамвай. Но вы знаете, как всегда заходят все люди видят место, садятся. Но у наших солячков не такая логика, как у нас сейчас. Они залетают в троллейбус трамвай ищут место и тупо садятся на него. Знаете, они играют, видно, такую игру, кто не успел, тот опоздал. Посмотрите, у меня здесь, на моем районе, очень много такое замечается на 21-м троллейбусе. Очень много замечается в таких случаях. И если даже нет места, она может крикнуть, эй, ты, уступи старенькое место. Что о, напоминает нам, что люди живут еще в СССРских временах, где... Она, она думает, что ей должны уступать место. Но если человек хорошо обученный, хорошо, э -э хорошо у него с эстетикой, да, то он обязательно уступит ей место. Вот. Но если только начинается хамство, наши молодые люди не дают себя в обиду. И хамят то же самое стареньким людям. Хоть я знаю по своему этикету, что это неприят, э, нехорошо не заканчивается. Бабушка выходит вечно с, без настроения, человек едет на работу, уже настроения нет и все остальное. Вот. Ну вы знаете, что радует то, что у нас уже наши старички умеют в моду одеваться, умеют слушать ту песню который выпустился недавно. Они живут с сегодняшним днем некоторые старички наши, а не вчерашние. Я желаю нашим старичкам быть такими задорными, заводными, э, обаятельными, красивыми, э, сексобильными, может даже, вот, вот такой. И быть только на позитиве, ведь улыбка это плюс к вашему здоровью. Дорогие мои э, пожилые люди, вам сил на знак э, терпения и всего, чего вы там пожелаете себе от Мишель Шанель. А нашим молодым людям хочу передать, что лучше постойте в троллейбусе, в трамвае чем нарываться на какой-то конфликт. Потому что я знаю, что наши бабушки и дедушки всегда будут искать лишний кусочек своей кормушки. С вами была ваша миссия Шанель, и сегодняшняя программа «Новая эра наших старичков». И вы знаете, очень радуюсь тому, что я вот недавно ехала на трамвае, и увидела одну такую женщину, вы знаете, ей не дашь, что ей 80, я когда с ней поговорила, я сказала, что ей 80 лет, а я такой по виду так моргнула, думаю, вроде бы не, нет, не 80, там, по-моему, меньше было, вы знаете, все ж таки, бывают у нас же люди и с хорошим вкусом. С вами была ваша Мишель Шанель. Всем папа, люблю вас, целую ваша Мишель Будьте только на позитиве, ведь улыбка это плюс твоему здоровью. Не ходите по другим сайтам, оставайтесь с нами в ВКонтакте, в Фейсбуке, в Гугл Плюс, в Твистере и даже на Ютубе. Ваша Мишель Шанель. Па -па.